Всем привет! Bonjour à tous et bienvenue sur Rendez-vous français. Сегодня я поговорю с вами о 5 временах, которые вам необходимо выучить в первую очередь, чтобы иметь лучшие основы французского языка. Vous êtes prêts? C'est parti! Rebonjour à tous. Сегодня мы рассмотрим 5 основных времен, на которых следует сосредоточиться, если вы изучаете французский менее 2 лет. Я знаю, что когда вы начинаете изучать новый язык, вы хотите знать все как можно быстрее. Но, по-моему, это ошибка. Я вижу много студентов, у которых после 1,5-2 лет обучения в голове полная путаница. В конце концов, вы знаете немного всего и ничего толком. И потом, чем больше времени проходит, тем сложнее исправить свои ошибки. Первое время, которое вы должны освоить, это настоящее время, le présent. Настоящее время просто потому, что это наиболее употребляемое время во французском языке. Напомню, что мы используем настоящее время, чтобы описывать действия в процессе их выполнения. И также все действия, которые мы совершаем периодически, как привычки. Вот, например, на вопрос «Qu'est-ce que tu fais?» Что ты делаешь? Qu'est-ce que tu fais? Можно ответить «Je réponds au message d'un ami». Je réponds au message d'un ami. Я отвечаю на сообщение друга. Je réponds au message d'un ami. Или je prépare à manger. Ou bien je prépare à manger. Je prépare à manger. Я готовлю еду. Je prépare à manger. Je finis une présentation pour un client. Je finis une présentation pour un client. Я заканчиваю презентацию для клиента. Je finis une présentation pour un client. Je révise mes cours de français. Je révise mes cours de français. Я пересматриваю свои уроки французского. Je révise mes cours de français. 2. Привычки, les habitudes. Je prends le métro tous les jours. Je prends le métro tous les jours. Я езжу на метро каждый день. Je prends le métro tous les jours. Je vais à la salle de sport 2-3 fois par semaine. Je vais à la salle de sport 2-3 fois par semaine. Я хожу в спортзал 2-3 раза в неделю. Je vais à la salle de sport 2-3 fois par semaine. J'emmène les enfants à l'école. J'emmène les enfants à l'école. Я вожу детей в школу. J'emmène les enfants à l'école. Je fais les courses au magasin du coin. Je fais les courses au magasin du coin. Я делаю покупки в ближайшем магазине. Je fais les courses au magasin du coin. Небольшой совет, если вы изучаете французский язык в течение нескольких месяцев, сосредоточьтесь на изучении этих 20 глаголов, большинство из которых неправильные. Конечно, это не означает, что другие глаголы не важны, но потенциально вы будете использовать их чаще. Donc le verbe être, быть, avoir, иметь, faire, делать, prendre, брать, mettre, класть, devoir, должен, voir, видеть, dire, сказать, tenir, держать, venir, прийти, aller, идти, vouloir, хотеть, savoir, знать, connaître, знать, pouvoir, мочь, falloir, это как должен, appeler, позвонить или позвать, manger, есть, payer, платить, acheter, купить.
Далее следует le futur proche, ближайшее будущее. Le futur proche, ближайшее будущее, которое образуется из глагола aller в настоящем время, je vais, plus verbe infinitif. Ближайшее будущее наиболее часто используемое из двух других будущих времен, как le futur simple et le futur antérieur. Ближайшее будущее используется для действия в ближайшем будущем и даже в большей степени для выражения намерения, чтобы выразить твердое намерение. Вот, например, qu'est-ce que tu fais ce soir? Qu'est-ce que tu fais ce soir? Что ты делаешь сегодня вечером? Je vais aller à la salle de sport. Je vais aller à la salle de sport. Я пойду в спортзал. Je vais aller à la salle de sport. Или après, je vais aller faire les courses. Après, je vais aller faire les courses. После этого я пойду за покупками. Après, je vais aller faire les courses. 2. Выразить намерение. Je vais lui parler cet après-midi. Je vais lui parler cet après-midi. Я поговорю с ним сегодня днем. Je vais lui parler cet après-midi. Bon, il est 14 heures. Je vais déjeuner. Bon, il est 14 heures. Je vais déjeuner. Но уже 2 часа. Я иду на обед. Bon, il est 14 heures. Je vais déjeuner. Третье время – le passé composé. Третье время, которое вы должны хорошо знать, это le passé composé. Le passé composé, который используется для описания серии действий, поэтому она идеально подходит для пересказка всего, что вы сделали за день или за последние выходные. Вам также следует использовать le passé composé для выражения коротких и неповторяющихся событий. Или конкретные события, которые обозначаются точными моментами, такими как дата, время или день. Вы просто обязаны знать время, потому что оно является самым распространенным прошедшим временем во французском языке. Donc 1. Последовательность действия в рассказе. Qu'est-ce que tu as fait ce matin? Что ты сделал сегодня утром? Или qu'est-ce que tu as fait hier? Что ты сделал вчера? Или la semaine dernière, в прошлом неделе. Hier soir, je suis allé au sport. Ensuite, je suis parti faire les courses. Après, je suis rentré et j'ai dîné. Hier soir, je suis allé au sport. Ensuite, je suis parti faire les courses. Après, je suis rentré et j'ai dîné. Вчера вечером я ходил в спортзал, потом я ходил по магазинам, потом я вернулся домой и я поужинал. Hier soir, je suis allé au sport. Ensuite, je suis parti faire les courses. Après, je suis rentré et j'ai dîné. 2. Одиночные действия. Hier soir, j'ai invité Paul à la maison. Hier soir, j'ai invité Paul à la maison. Вчера вечером я пригласил Поля в дом. Hier soir, j'ai invité Paul à la maison. J'ai parlé à Paul ce matin en réunion. J'ai parlé à Paul ce matin en réunion. Я поговорил с Полем сегодня утром на встрече. J'ai parlé à Paul ce matin en réunion. 3. Конкретные действия с датой временем. J'ai fait la connaissance de Paul en 2008. J'ai fait la connaissance de Paul en 2008. Я познакомился с Полем в 2008 году. J'ai fait la connaissance de Paul en 2008. Je lui ai parlé le 2 mars dernier. Je lui ai parlé
le 2 mars dernier. Я поговорил с ним 2 марта. Je lui ai parlé le 2 mars dernier. Четвертое время – l'imparfait, несовершенный прошедшем. Donc l'imparfait, который часто дополняет le passé composé. L'imparfait очень важно, потому что она дополняет le passé composé. L'imparfait используется, чтобы говорить о прошлых привычках, то есть повторяющихся действиях. Также, чтобы выразить описание, воспоминание, вежливость. Если я делаю метафору с театром, актеры представляют le passé composé, а l'imparfait представляет décoration scène. 1. Привычки повторения. Avant, j'allais souvent au cinéma. Je sortais presque chaque week-end avec des amis. Avant, j'allais souvent au cinéma. Je sortais presque chaque week-end avec des amis. Раньше я часто ходил в кино, я почти каждый выходный ходил куда-нибудь с друзьями. Avant, j'allais souvent au cinéma. Je sortais presque chaque week-end avec des amis. 2. Описание. Hier, au parc, comme il faisait beau, il y avait énormément de monde. Certains bronzaient, d'autres pique-niquaient. Hier, au parc, comme il faisait beau, il y avait énormément de monde. Certains bronzaient, d'autres pique-niquaient. Вчера в парк, так как погода была хорошая, народа было много. Кто-то загорал, устраивали пикники. Hier, au parc, comme il faisait beau, il y avait énormément de monde. Certains bronzaient, d'autres pique-niquaient. 3. Воспоминания. Quand j'étais petit, j'adorais regarder les documentaires animaliers. Quand j'étais petit, j'adorais regarder les documentaires animaliers. Когда я был маленьким, я любил смотреть документальный фильм о животных. Quand j'étais petit, j'adorais regarder les documentaires animaliers. 4. Вежливость. Je voulais te demander si tu pouvais me prêter ton livre. Je voulais te demander si tu pouvais me prêter ton livre. Я хотел спросить тебя, можешь ли ты одолжить мне свою книгу? Je voulais te demander si tu pouvais me prêter ton livre. 5. И последнее время, le subjonctif présent. Le subjonctif présent насколько широко используется в языке, что избежать его употребления невозможно. Le subjonctif présent может показаться вам сложным из-за отсутствия эквивалента в русском или английском языке, поэтому вам трудно сориентироваться в русском языке. На самом деле правила очень понятны, и все, что вам нужно сделать, это выучить их. Le subjonctif présent часто используется в выражениях необходимости, для выражения сомнения, для выражения всех чувств и эмоций, а также используется с некоторыми союзами. Кстати, я снял недавно видео об этом, я оставлю вам ссылку в описании. 1. Необходимость. Il faut que vous appreniez le subjonctif. Il faut que vous appreniez le subjonctif. Вам нужно выучить сослагательное наклонение. Il faut que vous appreniez le subjonctif. 2. Сомнение. Je doute que vous connaissiez tous le subjonctif. Je doute que vous connaissiez tous le subjonctif. Я сомневаюсь, что вы все знаете сослагательное наклонение. Je doute que vous connaissiez tous
le subjonctif. 3. Выражение чувства и эмоций. Je suis ravi que vous soyez de plus en plus nombreux sur cette chaîne. Je suis ravi que vous soyez de plus en plus nombreux sur cette chaîne. Я рад, что вас на этом канале становится все больше и больше. Je suis ravi que vous soyez de plus en plus nombreux sur cette chaîne. 4. Некоторые союзы. Avant que vous quittiez cette vidéo, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne. Avant que vous quittiez cette vidéo, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne. До того, как вы досмотрите это видео, не забудьте подписаться на канал. Avant que vous quittiez cette vidéo, n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne. Merci pour votre attention. En attendant de vous retrouver pour un prochain cours sur Rendez-vous Français, je vous dis à très bientôt. Ciao, ciao.